Команда Оболонь осталась три тура до конца чемпионата. Вообще, ну, как настроение? Можно сказать, что этот турнир был успешным для вас или нет? Ну, в принципе, по на, на какой мы сейчас позиции находимся, можно сказать, успешный, но успешной его мы надо дождаться. Какая позиция точно, у вас на данный момент? Мы на втором месте. То есть вы в призерах уже практически кажется назначили. Что может помешать призерству? Сами вы себе можете помешать или все-таки соперники? Ну, я думаю, тот настрой, который сейчас в команде находится, если он сохранится э, до конца турнира, то uh -huh. э, больше ничего он не сможет помешать. Есть ли шанс занять первое место? Э -э, теоретически, да. Да? Хотелось бы или нет? Там, с улыбкой же в первом месте, хорошее настроение, Конечно, да? Конечно, хотелось бы. Вот с 1 января какая больше всего запомнилась? с каким соперником? Очень была интересна соперник Днепровец. Днепровец, так. И чем же э, он так запомнился? Э, очень, э, ну, бой дали хороший. У -у -у -у. Очень э, собранная команда, У -у -у. техническая. То есть, э, хороший бой был. Хорошо, и тогда последний вопрос. Сколько голов в исполнении команды было, мы увидим за последние три тура? Я бы числа приблизительно за последние встречи уже, я думаю, это 20 или 30. Ничего себе, оптимистическое настроение. Пожелаем удачи. Действительно, боритесь, и, возможно, будет и первое место. Спасибо. Завеса ее на баллоне.